Всем привет, друзья! С вами всегда, я Даржи. И что ж, как вы заметили, наверное, мы в этом легендарном мире, ну, как, наверное, на все 100%. А теперь, наверное, у вас будет вопрос, что же мы тут собираемся делать? Хотя, я думаю, вы знаете тоже, в этом мире у меня обычно выходят всякие постройки. Подождите, кто-то полностью легендарнейший дом. А, помните, кто-то? А вот тот а легендарный, легендарный дом. Хотя, на сути, цели я вам все показывала. Ой, что-то мы не наверное, сзади, на заднем фоне. Эм, ну ладно. Так, -с, ребят, э, давайте определимся, где да будем строить. Можно, в принципе, начать постройку дома тут. Або вообще там, хотя нет, там будет полный ракурс. А мне же этот дом еще надо сфоткать, как бы, на обложку. Думаю, вам понравится этот дом. Он современный, в стиле хай-тек. Так что давайте теперь начнем. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Готово. Теперь давайте удостоверимся, что мы сделали все правильно. Кстати, снизу у вас уже лежат все блоки, которые должны быть у вас. Так и так. Да, зараз да, мы все правильно. Хотя тут не для чего стекло. Хотя нет, тут стекло. Хотя тут не надо стекло. Сделаем тут дверь. Так, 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 так. Оп, оп. И оп, оп. Все, готово. Теперь давайте назначим параметр. Раз два, три, три, так, четыре. Так, давайте, тут у нас будет стоять следующий блок. Тут у нас будет стоять тоже следующий блок. Тут у нас будет стоять мотоблок, шутка. Да, знаю, шутить я не должен был. И теперь сюда ставим еще два блока. Ром то самое бедентично просто с отцей вот стороны. Хотя стоим, стоит, Стойте. Вот чуть-чуть расширим дом по желанию. И, зачем я его опять сюда поставила? Непонятно. Так, ставим это сюда. И вот это сюда тоже. А теперь делаем все так само с этой стороны и с этой. Только тут не, между дверями, вот тут вот блок стекло и чтобы тут оставался блок. Погнали, ребят. Так, ребят, стоп, стекло вам не надо оставлять. В любом случае, вроде бы мы сделаем дайку другую задумку, чтобы это через это стекло можно было бачить. А то вы потом поймете, чего вы вряд ли будете бачить через это стекло. Наверное, вы поняли это уже по обложке этого видео. Так, ребят, вот вы можете подавить. Вы, наверное, скажете, для чего я поставил этот столб. Але ви удивитесь того, що вам цей стовп теж треба поставити. Хотя не удивитесь. Не удивитесь. Чисто, як це буде по-українськи. Не удивіть, це буде по-кацапськи. А як по-українськи Так, щось я забулася? Надо буде потягнути українську мову. А, якщо ну, чесно, так я говорю по стуржуку Ви, мабуть, не виже заметити. видео хотя если вы хотя бы одно видео подроете то вы узнаете что я балакую по служику. ну так всегда то что жители жители привет привет всем привет с вами как всегда я даржи вот такая вот штука а, кстати тут вот нам надо сделать вот такую вот фильм и застроить вот вот вот, вот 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 крышу новые слова плюс новые слова записывайте новые слова от даржи так, сэр, ребят, вы уже побачили нашу постройку. Хотя, что же вы на стильке? Контуры ничего не побачите нашу постройку. Конечно, вы не побачили. Так, -с. есть дуже велика проблема. Двери нам надо разместить с той стороны, а с этой окна. Так что давайте зараз эту проблему будем решать. Так, сэр, ребят, кстати, тут я решил поставить листья такие. будет было покрасивее, как говорится. Так, теперь раз, два, три, четыре, пять, шесть. Шесть блоки вверх, только на всюду, а только с этой ци... стороны. Нет. С этой стороны, вы видите, я опять С этой стороны делаем раз, два, три, четыре, пять блоков. Ну, сколько там, сколько тут делаем, Только белый, именно вот ну, так. Так, ребята, перетрогаем тут крышу вплоть от до оттуда. Так, ребята, выбрите меня опять. У нас опять помылка. Чем траву я забыла сюда вставить. И вот тут тоже надо вставить траву. Так, все, ребят, и тут все можно застраивать в принципе, крышу такими вот блоками. Або каким-нибудь другим деревом, как вам будет подошел. Так, ребят, у нас по получилась такая штука. Казалось бы, это тэшо, все, а вот цены все. Берем, ставим тут лестницу. Два блока. Раз. Что можем поставить. Два. Три. Четыре. Опа. И пять. Давайте шо мы там сделаем. Берем потом, вот так вот делаем. И тут тоже, видите, раз, два, типа вот так вот. Вот так вот. Опа! Руки стоит вот целых. Нам надо убрать, потому что тут будет заставать трава. Берем вот такую вот штуку. Вот так вот, вот так вот, вот так вот. Как вы это видеть на фотках, вот такая вот штука. Нам надо, чтобы ее сделать, короче. Так, ребят, кстати, нам надо еще тут сделать пол. Это у нас, можно сказать, будет таким коридором. А с этой стороны ровно дверь. Так, ребят, вот такая вот штука у нас получилась. Еще теперь не заставим лестницу, тут ставим двери. Спасибо, ребят, вот такие вот двери. Если вы хотите, чтобы я показала, как можно дуже круто обустроиться и дом, лайк это, лайк это видео, и если ты собираешься, допустим, ну, лайк 5, то я сниму, я не типа обустрою этот дом. Эм, а всем дякую за просмотр, всем удачи, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, кстати, вы заметили? вам сегодня вообще наговорила подписаться так что распространяйте распространяйте это видео своим друзьям всем спасибо всем пока пока а стоп ребят напугали ну, на ну, пока Забыл сказать звон было всегда я Дарси, подписывайтесь на канал ставьте лайки и всем пока пока